Но мне как-то с того момента, как я знаю про человека, мне все время хочется что-то хорошее для него сделать. И поэтому я, значит, шуршу, как-то расставляю какие-то стулья, бегаю за какой-то колбасой и хочу, чтобы всем было хорошо. Вот. А все это на самом деле для очень важной вещи, чтобы все увидели и послушали одного из самых важных людей, по крайней мере для меня, в мире в данный момент. Вот Томас Венцелов, пожалуйста. Дамы и господа, я буду сидеть, с вашего позволения, это можно? Слышно меня? Ну, сначала несколько слов, а потом мы в Сане будем читать стихи по выбору и, так сказать, под дирижированием Ани. Несколько слов сначала о Петербурге. Мне повезло в жизни, вообще мне везло в жизни, надо сказать. И в частности, потому что я по меньшей мере 4 года прожил в Петербурге. И с тех пор, уже вот последние годы, довольно все-таки часто в нем бываю. Есть такие строчки, ну, может быть, не самого лучшего русского поэта, но хорошего поэта Георгия Адамовича: «На земле была одна столица, все другое просто города». Замечательные слова о Петербурге. И когда я 2 дня назад проезжал мимо Медного всадника, мимо Исааки, Адмиралтейства, Зимнего дворца, Летнего сада и так далее, то я понял, что, во-первых, так сказать, Петербург на своем месте, что Адамович был прав, но Петербург, эта столица не была, она есть. И это большое счастье, в общем, для всего человечества. И это вот о городе, в котором мы находимся. Теперь о книжке. Вещи, так сказать, несоизмеримой. Книжка, у меня это, наверное, 5-я книжка на русском языке, то есть перевод на русский язык, потому что пишу я по-литовски, это переводят. И на переводчиков не везло. То есть среди переводчиков есть Иосиф Бродский, есть Наталья Горбаневская, есть Александр Кушнер. Ну, достаточно крупные фигуры во многих отношениях. И очень хорошо переводили и Владимир Ганнесман, и Виктор Кулей, и Георгий Ефремов, который, ко всему прочему, знает литовский язык. А это, в общем, очень большое достижение для человека. Я сам его как следует не знаю. И Аня тоже знает литовский язык, и это тоже огромное достижение. И она переводит очень хорошо. Вот, ну, Дмитрий Быков недавно сказал даже публично, что это вообще лучшие переводы, которые он за последние десятилетия читал. Ну, это, так сказать, ему лучше судить, но мне кажется, что очень хорошие переводы, замечательные. И книжка называется «Метелинга». Это надо объяснить название. В XIX веке в старых литовских школах полагалось говорить по-польски, а потом уже по-русски. Уже, так сказать, кончилась полонизация после Муравьева-Вешателя и началась русификация. И если ученик в этой школе вдруг говорил там на перемене или просто с приятелем по-литовски, то ему вешали на грудь такую позорную табличку, которая называлась «Метелинга». Метелинга – это нота лингве, знак языка или знак речи. И когда я делал свой первый сборник еще в Советском Союзе, а я его делал 15 лет, я никак не мог его пробить, но наконец пробил. И возник вопрос о названии. И мой друг Пранас Моркус, самый умный человек в Литве, сказал, надо назвать Метелинга, потому что ты говоришь на каком-то недозволенном языке.
Дело не в том, что по-литовски. По-литовски многие писали, Да, когда я в издавались, «Фасадном доме» сейчас вполне немного дозволено. Но на недозволенном поэтическом языке. Потом, да, он еще предлагал, я издавал тогда еще книжку переводов, там был Пастернак, там была Ахматова, Ты там был можешь на рупор Хлебников, идти там был понять. Эллиот, там Дилан Томас и Иди прочее. на рупор. И тоже Пранос предложил тоже очень хорошее название «Идеологический ящик Пандоры». Ну вот, и ни то, ни другое название не прошло, но я перевел это металинга, нота лингва на литовский язык, знак языка, знак речи. И мой первый в жизни сборник назывался «Знак речи», «Колбос Жанклус». Это еще в 1972, кажется, году. Ну вот, собственно, в этом сборнике не только стихи. Если кто-нибудь эту книгу будет читать, я, простите, что это не скромно, но я как автор советую прочесть переписку с Натальей Леонидовной Трауберг. Это мы называли выбранные места из переписки с Натальей Леонидовной по Гоголю. Это письма из эмиграции, я бы сказал, в духе и в стиле известной всем книги «Москва-петушки». Там много о божественном, но так с легким юмором. Много о алкоголизме, тоже с легким юмором. О дамах, которые указаны только первые буквы, как правило. Ну, об эмигрантском опыте с легким юмором. И огромное количество цитат из русской и других литератур, которые еще надо, так сказать, раскусить, понять, откуда эти цитаты. Да там есть комментарии, каждому пишу подробный комментарий. И мне кажется, что это довольно такое получилось занятное чтение. То есть я как автор вполне доволен, когда это читаю и перечитываю. Вот книжка, а теперь будем читать, наверное, из нее какие-то куски. Да, у нас такая, в общем, стала доброй традицией, когда мы представляем эту книгу, от нее остается один экземпляр в лучшем случае. Но я вам скажу честно, что сейчас едет Дима Широчин из Москвы, везет еще пачку. Это очень мало. Так это когда он еще доедет? Едет. Дима едет. У нас есть водка, у нас есть колбаса, мы задержим. Вот. И я еще хочу сказать, что в этой книге есть много прекрасных фотографий, и отдельное огромное спасибо Татьяне Владимировне за помощь с фотографией. Потому что когда я стала писать, в ужасе, думаю, мне нужны фотографии, я хочу фотографии для книги, редкие и так далее. Он говорит, это все так. И вот, ну и вообще спасибо, как таковой, за галстук, это прекрасно. Я бы не стала галстук красоваться, но Таня мне его подарила и сказала, у тебя будет презентация, будет хорошо. Значит, я просто предлагаю читать стихи, потому что это лучшее, что мы можем предложить, мне кажется, миру, а это другая красота, а это вот. Так что если вы захотите еще и другой книжки, другие переводы, давайте начнем с самого начала. Почти. Я предлагаю правительство. Ну, это ранее. Это безумно ранняя вещь, это ювенилии. Это вот я тут, может быть, далеко не все это слышали, я тут ругал публично Пилигрима Бродского. Но это ровно в 1000 раз хуже, скажем так. Это еще стихи такие как бы и советские. И у меня ранние стихи, это написано в 1957 году, то есть, шутка сказать, 60 лет назад. И самое начало. А потом уже у меня пошло то, что называлось в 30-е годы Пастернаки и Мандельштам. Этим словам меня научила Наталья Евгеньевна Штемпель. Платоническая любовь Мандельштама в Воронеже, которой посвящены совершенно великолепные стихи и так далее, но это особый не разговор.
Но она меня сказала, что вот в наши годы было очень популярно это выражение. Пастернаки и Мандельштам. Так вот, это даже еще не Пастернаки и не Мандельштам, это что-то вполне советское. Так это прочесть по-литовски или по-русски? По-литовски, конечно. Но мы не будем... Мы будем читать по-литовски и по-русски, друзья мои. Здесь есть литовцы, между прочим. Я понимаю, но если все читать по-литовски, Нет, то почему это все? страшно много займет времени. Ничего подобного. Если вы не слышали, как он читает стихи, вы вообще ничего не слышали. Praeidėjusi tarkim neliesti, bet turiu atsimint būtinai, kad išliko pasaulyje miestas, kuriame kitados gyvenai, kad už banko, bažnyčių, mokyklų, už gelsvų kareivinių eilės, vakarai atsimušę į stiklą, ten bylėjo ant kiemo žolės. Jie kartosis neramus ir ankslus, mindiniai tartum akys pradžius, vėl girdėsiu kalbų pasaransus ir vienintelio miesto žodžius. Jis iš naujo gyventi panoro, vieną kartą be frazių dainų, per savaitę sutvertas iš oro, iš miglos, iš nakties žaidų. Нам не надо печали непрошенной, и не будем ее ворошить. Но на свете есть город из прошлого, где тебе посчастливилось жить. Там за школами, банком, костелами, за казармами, крутыми в ряд, во дворах, отражаемые стеклами, по траве рассыпался закат. Чтоб тревожный закат повторялся, чтоб просохли глаза мостовых, чтоб звучали холмов ассонансы, этот город остался в живых. Снова жить и дышать захотел он, тот единственный из городов, за неделю из воздуха сделан, из туманов ночей стекло. Слышно, я еще хочу сказать, что мы вот это насчет тревожный закат повторялся. Мы с Томасом решали, как перевести эту строчку, мы переписывались по поводу каждого стихотворения. И наконец он говорит, ну давайте напишем, чтобы тревожный закат повторялся, но чего не напишем в 19 лет. Вообще это прекрасная переписка, я ее издавала. Микрофон, пожалуйста. Да, хорошо! Предлагаю богатый стих, не станешь богатым. Вот это уже чуть-чуть Пастернак появляется. Это через год написано, 58. O gatvės lyg rūkstančių žvakės, vargonai padvelkia ledu, vidurnakčio vėliavos plakės virš lentų krantų valandų, lyg salė dangus užsidarė, pradžia ar baigmė nežinia, valdingas Florencijos karės vaitojo varpais ekrane, bet debesys plūpo ir blūko ir nyko nakties akyse, ir žvaigždės sudirpę tarp lūpų, akimirkom tryško šviesa, sekundė pakanka, nereikia, minutė gana būtinai, pajuodęs magnezijos tvaikas išėlė nakties panelai. Ну, это можно комментарий. Это вполне конкретное происшествие вильнюсское. Тогда мы ходили, конечно, итальянский фильм. Я уже не помню, какой это был фильм, но он кончался сценой, где минуты две звонили колокола Флоренции, больше ничего. Колеблются, так сказать, качаются колокола и слышен звон. На этом финал фильма. Мне это понравилось. Ну, потом, естественно, это все перешло в какой-то такой романтический, скажем, вечер, что тоже в стихотворении чувствуется. И улиц дымящие свечи, и льдами дохнувший орган, и ночь своим знаменем плещет дорогам, часам, берегам, а небо закрылось, как зала, и стало с экрана греметь, зачин перепутав с финалом, Флоренции властная медь,
но тучи брели, спотыкаясь, и меркли у ночи в очах, и таяли звезды, взрываясь, и вспыхивая на губах. Секунда, довольно, не надо, минута навек, все равно. Чернея магнезии чадом, сгорает ночное кино. Советую. Вот это. Давайте. Я не знаю, стоит ли читать дальше по-литовски или достаточно будет по-русски. Получается, да. Это стихи называются «Аксенус понтус», что означает «негостеприимное море». Так греки называли Черное море поначалу, потом они его стали называть Понтек Евксинский, то есть гостеприимное море. И так я назвал свою первую книжечку, изданную в самиздате. Это было 14 стихотворений. Издала ее та же Наташа Траутер со своим мужем. У них было такое домашнее самиздатское издательство. Ну, в общем, там всякое издавалось. И это уже такой Мандельштам в какой-то мере. И я тогда читал Клистия, конечно, и даже написал в дневнике, что это лучшая поэтическая книга всех времен и народов, и сейчас готов под этим тоже подписаться. Вот. Ну, написано это сапфической строфой, что, кстати, не так часто делается. Делалось, конечно, во времена Мандельштама, но потом уже реже. Nesvetinga tarsi Danajų jėtys, ta pati pirmoji nelaimės jūra, kur druskingi vandens pakrantė grimsta sapfinėm strofom. Taip ir jis turbūt po alyvų medžiais, tolimos kelios amžinai užmėgo, niekad nesulaukęs svekų laivo ir muzikalius. Mes nebetikėsim, kad jis pargrįžo, kad įtakis klonios užmiršo kraštą, kur kalnynų sniegas išraižo ponto klykiantį smėlį, kur nėra pradžios dabarties ir gėrio, ir dievų naktį nesvaroj bedugniai, į putas tarytum užsilipdėtina plakas plejanis. Я еще хочу сказать, что я стала переводить с первых прямо, вот как мне Томас прислал, такую большую, ну как, даже не подборку, а вот целую книгу собранную, она называется «Important». И я бы так бы оставила бы такое название «Important». Она у меня так в компьютере 10 раз перекачана, потому что тупая. Вот. И вот у меня 10 этих информатов с 1 по 10 номер. Мне надо было выбрать для вот этой книги, которая издана Любахом и является сборником разных переводчиков Томаса Ленсена. Вот. Я должна была выбрать сколько? 9, по-моему, стихотворений. Мне пишут, выбери уже 9 стихотворений. Я говорю, я не могу выбрать, а вдруг они меня не выберут. Они мне пишут, ну что за лирика, как это они тебя не выберут, если профессионализм же надо проявить, вчитаться в текст. Я говорю, вы не понимаете, я выберу, а перевести не смогу как-то. И действительно, то есть мне для того, чтобы перевести Вецлова, надо было начать прямо с самых ранних и вот до самых последних нынешних. Просто все подряд я переводила, начиная с 56 года и вот до 2000, там, не знаю, какого, 16-го, да, или 14-го. Вот. И благодаря этому книжку «Похвала острову», на которой написано 1965, значит, на самом деле 56, потому что благодаря мне вошли туда ранние стихи. А я переводила вот с этих ранних в том числе, считаю, что мне ничего не будет. Неприветливо, как копья донайцев, это самое первое море бедствий, где строфой сапфической бьются в берег горькие волны.
Так и он, должно быть, в краю далеком навсегда уснул под чужой оливой, не сумев дождаться ладьи фиаков и навзекая. Мы уже не верим, что он вернулся, что и так и ради забыл пределы, где снега с вершин изрезали понта воющий берег, где нет ни добра, ни днесь, ни начала, где в ночи богов в невесомой бездне, словно в пене моря руно золотое, плещут плеяды. Ну вот